أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллах Субхану ва Тааля прочертил нам, людям, свои границы. То есть Он завершил свою религию. Он не спаслал нам свое Слово Божье, не спаслал нам своего пророка для того, чтобы он объяснял нам о наказании и объяснял о поощрениях Аллаха. Наказание, называемое адом, поощрение Аллаха, Субхану ва Тааля, Он радует нас раем. Для того, чтобы уберечься от зла, огня гиены, и для того, чтобы достичь милости Всевышнего и Его милосердия, Аллах Субхану ва Тааля очертил границы религии, шариата. Тилька худудуллах, сказал Он, это границы Аллаха, которые определяет вам для того, чтобы как жить. И назвал это шариатом. То есть человек для того, чтобы уберечься от зла, огня гиены, от ненависти Аллаха к себе, для того, чтобы достичь милосердия Аллаха, чтобы Он его вознаградил и ввел в сады благодати, человек, мусульманин, не должен пересекать те грани и границы, которые определены Аллахом. Даже в еде Аллах Субхану ва Тааля прочертил свои границы. То есть «Факулю вашрабу ва ля тусрифу, инна Аллаха ля юхиббуль мусрифин», говорит Аллах. Ешьте, пейте, но не расточительствуйте. Аллах Субхану ва Тааля не любит расточительных. То же самое, когда человек, если получает наследство, если кто-то из его родственников умирает, то все окружающие должны следовать приказаниям и указаниям Аллаха Субхану ва Тааля в Коране и по сунне пророка Мухаммада саллаллаху алейхи ва саллям о том, как разделить это наследство. И здесь Аллах Субхану ва Тааля объясняет в суре Ан-Ниса, как разделять наследство и кому сколько полагается. Исходя из этого, ученые, сподвижники, табирин, атбарут табирин и последующие ученые все это вместе собрали в единую науку, называемую фараиз, то есть управление наследством. И опять Аллах Субхану ва Тааля после того, как объясняет в Коране, Он опять подчеркивает худудуллах, это границы Аллаха. Не пересекайте границы Аллаха, говорит Аллах Субхану ва Тааля. Аль-яума акмальту алейкум динакум. Я сегодня вам завершил религию. Ва атмамту алейкум ни'мати. То есть и я закончил ниспослание своей милости, своего достатка. Ва радиту алейкум динан исламан. И я довольствуюсь вам религией и назвал и эту религию исламом, говорит Аллах Субхану ва Тааля. Религии Аллах Субхану ва Тааля будет доволен в том виде, в котором определена и создалась как религия, то есть опирается на законы и правила, называемые шариатом. Во всех вещах, во всех движениях мусульманина везде прочерчены границы Аллаха, худудуллах. И мы должны это воспринимать и верить, и воспринять всем телом, и душой, и сердцем. Только в этом случае мы не собьемся с этого пути. Но как же достоверно узнать, что такое грани Аллаха и как сохранять, не пересекать эти границы Аллаха, мы видим из книг ученых. То есть из таких книг, которые называются фикх или иль-махаль. В турецком варианте или в татарском варианте они называются иль-махаль, книга по фикху. Или же сейчас уже распространенное его название фикх, книги по фикху, где точно, четко определяется, как нужно придерживаться религии, как нужно быть осторожным, чтобы не пересечь те границы и те грани Аллаха, за которых последует наказание Аллаха Субхану ва Тааля.
Некоторые говорят, что достаточно взять это из Корана. Например, в Коране написано, что есть грани Аллаха, чтобы не попасть в огонь ада. Есть грани Аллаха, чтобы не расточительствовать. Есть определенные грани Аллаха, как быть справедливыми, как быть терпеливыми. Но плюс к этому мы видим то же самое объяснение, более подробное объяснение всех этих вышеперечисленных вещей. То же самое мы видим и в сунне пророка, в его хадисах. Но почему же тогда мы говорим, что нам, мусульманам, надо обязательно придерживаться фикха, или же так называемого Аиль-Махаль, книги по Аиль-Махаль? Мы должны придерживаться. Почему? Недостаточно ли взять из Корана или из хадисов, или взять из Корана и хадисов? Недостаточно ли этого? Мы говорим, что этого недостаточно. Да, в Коране все объяснено, но не столь подробно. Аяты Корана дополняют хадисы. Но, опять-таки, если аяты Корана, в некоторых случаях даже сам пророк Мухаммад ﷺ не допонимал некоторые аяты, когда ему задавали вопросы, сахабы говорили: «О посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, объясни, пожалуйста, нам, что означает вот этот аят». Он говорит: «Я не знаю ответа на этот вопрос, вот когда в следующий раз придет Джабраил, алейхиссалям, с откровением, я задам ему ваш вопрос». И после этого Джабраиль приносил весть от Аллаха, и он объяснял своим сахабам. Если сахабы не могли понимать аяты Корана, а сахабы, они воспитаны рядом с лучезарным пророком Мухаммадом, саллиллаху, который изначально был создан из божественного света, сахабы, которые были рядом с ним, и которые постоянно задавали вопросы по всем насущным делам, действиям, и получали от него ответы. Если они не понимали многие аяты, и Мухаммад вынужден был расшифровывать аяты Корана, так как же мы можем понять аяты Корана, те люди, которые очень-очень далеки от пророка Мухаммада, очень-очень далеки от сахабов? Мы не сможем понять некоторые аяты. Да, есть аятуль мухкам, которые напрямую говорят, что делай вот это, делай вот это. Акимус сала, атуз закя, кутиба алейкумус сиям, фал-хадж, лиман истата илейхи сабиля. То есть читайте, выстаивайте молитвы, выдавайте закаты, держите уразу, пост, совершайте хадж, если у вас есть возможность. Это аятуль мухкам. Но есть некоторые аяты, и большинство таких, которые смысл, даже объясняя самому себе, мы можем неправильно понять, ошибиться и сбиться с пути пророка Мухаммада, потому что Мухаммад, как мы знаем, когда он сидел с сахабами, прочертил множество таких черточек на песке, палкой чертил линии. «Что же ты делаешь, о посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям?» спросили сахабы. Я хочу вам объяснить, вот это дороги, ведущие по направлению к Аллаху. Их всего 73. Более жирная черточка, более глубокий след, который он прочертил на песке палкой, вот это и есть я, и тот путь, на котором стою я, говорит Мухаммад, и на котором стоят сахабы и мои праведные халифы. Это тот путь, говорит Мухаммад, а все остальные, на его начале стою я. Он воткнул эту палочку, начало этой черточки. Остальные, что это такое? Остальные тоже как будто бы идут по направлению к Аллаху, но во главе каждого этого пути стоит шайтан, иблис, ла'натуллахи алейхи, говорит Мухаммад. Вроде бы все они направлены в сторону Аллаха,
Но Мухаммад ﷺ предупреждает: я, мои праведные халифы, хуляфар рашидун, и мои праведные, мои сподвижники. Все мои сподвижники, за кем бы вы ни из них не последовали, они как звезды на небесах, говорит Мухаммад ﷺ. Так как же мы, далекие от сахабов, далекие от табигинов, далекие от праведников, от аулия Аллах, люди, как же мы сможем взять Коран и начать объяснять эти аяты? Самое первое, самому себе еще. Нет, обязательно для этого, для того, чтобы не сбиться, не выйти за пределы этих границ, мы должны изучить книги по ильмуль халь, то есть так называемый фик. Мы должны обучаться. Они изначально самые простые есть книжки по фику, по ильмуль халь, типа Гибадат аль-Исламия или Мухтасар ильмуль халь. Пока мы не изучим эти первые шаги, мы не сделаем, как дети, как маленький ребенок, мы не сможем взять более такие сложные книги, как Нурулидах, или Мухтасар аль-Кудури, или Мухтасар аль-Викая. Пока мы не изучим Мухтасар аль-Илм халь, типа Гибадат аль-Исламия, или маленькие вот эти объясняющие простенькие книжки для простого народа, мы не сможем пойти дальше. Не изучив Мухтасар аль-Викая, Мухтасар аль-Кудури или другие такие, Нурулидах, мы не сможем понять книги Хидая. Мы не сможем понять другие фатава, Фатхуль Кадир или Раддуль Мухтар, такие величайшие книги. Мы не сможем этого понять. Для того, чтобы эти книги понять, мы должны пройти по ступенькам. И для того, чтобы мы не сможем понять хадисы, пока не выучим книги Хидая или книга в шафиитском мазхабе или другие, в других мазхабах, 4 мазхабах, те книги по иль-Махаль, пока мы не изучим, свои мазхабы, пока не изучим остальные мазхабы, мы не сможем понять хадисы. Почему же мы предлагаем, почему же мы самим себе предлагаем, и все ученые предлагают нам, что сначала нужно изучить, для того, чтобы не выйти за пределы, чтобы не нарушить худудуллах, чтобы не нарушить границы Аллаха. Зачем нам нужно изучать книги по иль-Махаль, по фикху, простенькие? В данном случае я имею в виду книги по ханафитскому мазхабу, говоря Ибадат аль-Исламия, или Мухтасар аль-Викая, или Мухтасар аль-Кудури. За другие мазхабы ответят те последователи своих мазхабов. Но все 4 мазхаба, каждый имеет такие простенькие книжки. И каждый идет по тому же и одному пути. Все они на правильном пути. Мы не сможем понять сразу же хадисы, пока не изучим. Потому что Мухаммад, саллаллаху алейхи салям, когда объяснял своим сахабам, они сидели рядом. Они неотрывно смотрели в его лучезарное лицо, воспринимали все его слова сердцем, не просто ушами. И в это время еще переспрашивали. Так что хадисы пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, не просто не слушали и бежали с этим, как курица, которая хватает какой-нибудь кусочек хлеба или что-нибудь там, какую-нибудь бумажку, и бежит куда-нибудь, прячась от всех. Мы сегодня подобны этим. Мы берем один хадис и бежим, как эта курица, которая не знает, что схватила. То ли кусочек хлеба она схватила, то ли схватила какое-то что-то, выброшенное человеком. Как же мы можем понять, если сахабы сами переспрашивали, по нескольку раз приходили к нему, пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям, чтобы он объяснил тот или иной хадис? Книги по иль-Муль халь точно нам определяют, каким путем нам идти, чтобы не сбиться с сират аль-мустакима, чтобы не сбиться с с той жирной черточки, которую прочертил на песке Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, и воткнул палочку, сказав, что вот эта палочка — это я во главе этого пути, сират аль-мустакима. «Хада сирати мустакиман», говорит Аллах субхану ва тааля. Это вот путь прямой, на котором стоит мой пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. Следуйте за ним. Для того, чтобы понять Коран, аяты Корана и хадисы, мы должны изучать книги по фикху, по иль-Халю. Сначала начиная с простеньких и усложняя. И потом мы, если дойдем до уровня мухаддиса,
или до уровня кария, хафиза, то тогда мы сможем понять. Сегодня очень большая ошибка у мусульман. Очень большая ошибка. Говоря, что некоторые, отрицая фикх 4 мазхабов, говорят, что мы берем из источников, из самих источников, из аятов Корана и из хадисов. Люди заблуждаются. Если нету основных, простеньких, самых простых знаний по фикху, по ильму халь, как же ты можешь обращаться к источникам? Ведь посмотрите, любая книга по фикху, даже маленькая, простенькая книга Айбадат Исламия, создана на основе аятов Корана, на основе высказываний хадисов пророка Мухаммада, саллиллаху, на иджма сахабов и на рассуждении ученых, табигинов и всех ученых. То есть, если мы сейчас возьмем только один аят Корана или только хадис и будем следовать только ему, то мы, значит, отстранимся от того, что нам предложил Мухаммад, саллиллаху. Этот путь, говорит, моя сунна состоит, на чем стою я, мои праведные халифы и все остальные сахабы и все последующие за ним. Золотой век ислама будет после меня, во время моих сподвижников, во время табигинов и атбару табигинов. 3 поколения золотого века. То есть мы должны, изучая ислам для того, чтобы не перейти границы, изучить именно фикх, изучить именно ильм халь какого-нибудь мазхаба, прямиком не обращаясь к Корану и к хадисам, потому что все сахабы, еще раз говорю, переспрашивали по несколько раз у самого пророка Мухаммада, саллиллаху, который только он единственный понимал после Аллаха эти аяты. И то переспрашивал у Джабраиля, алейхиссалям. После этого табигины изучали эти вопросы очень четко, не только у одного сахаба, они изучали у многих. Обращались, переспрашивали у одного, один и тот же хадис переспрашивали у нескольких сахабов. Табигины то же самое, переспрашивали друг у друга. Атбаут табигины то же самое проделывали. Религия. Аль-яума акмальту алейкум динакум. Сегодня я завершил, сделал вашу религию завершенной, говорит Аллах субхану ва тааля. Завершенная религия состоит из Корана, из сунны пророка, из его хадисов, из единодушного мнения сахабов и из рассуждений, единодушного рассуждения табигинов и последующих поколений. Аллах субхану ва тааля дал нам такую возможность, как быть в исламе, быть мусульманами, и дал нам возможность попасть в рай, будучи ахли сунна валь джамаат, опираясь на один из 4 мазхабов, и дал нам возможность не заблуждаться, не переступать эти границы, которые он прочертил. И молим Аллаха, субхану ва тааля, чтобы не заблудил он нас. И молим Аллаха, чтобы дал тауфик аль-хидаят для тех, которые заблудились, которые из-за своего высокомерия говорят, что мы не обращаемся, не берем 3 книги, нам достаточно Коран и хадисов. Мы не обращаемся на книги ученых, которые говорят эти слова своими устами, не понимая того, что они говорят, потому что религия собирается, еще раз повторяю, из аятов Корана, из высказываний пророка Мухаммада, саллиллаху, из единодушного мнения сахабов и единодушного рассуждения последующих поколений табигинов, атбаат табигинов и ученых. Да благословит Аллах всех и поведет всех праведным путем, и ниспошлет нам свою благодать, и ниспошлет нам мир, наши души и сердца, и объединит всех мусульман под единое крыло ислама, и чтоб Аллах субхану ва тааля убрал эти передряги и недопонимания между мусульманами. Аллаху аллафа байна кулубикум. Он ниспосылающий
любовь и уважение друг к другу, о мусульмане. Валяу кунтум адуан, даже если вы врагами были друг к другу. Говорит Аллах Субхану ва Тааля. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.